19 червня 2017 року до чергової частини заводського відділу поліції надійшло повідомлення від місцевого мешканця про те, що троє невідомих осіб, знаходячись в одному з барів по вулиці Новосельській місті Миколаєві, відкритої застосування фізичного насильства, заволоділи його майном, а саме мобільним телефоном. Вказаний факт було внесено до єдиного рейсу досудових розслідувань та розпочато досудове розслідування за кваліфікацією частини 2 статті 26 Кримінального кодексу України, тобто грабіж. В ході досудового розслідування було затримано вкрай, в проєкт статті 208 троє осіб, котрі виявилися місцевими мешканцями та громадянами України. Даним особам було повідомлено про підозру за частиною 2 статті 36 Кримінального кодексу України грабіж. В ході досудового розслідування вказаним особам було застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, двом особам та одній особі було застосовано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. На теперішній час досудове розслідування триває. Майно подпилого было вылучено, то вывернуто властнику. Получается, мне звонит телефон, я в лес левой кармана достаю с бриджа телефон, только не успел ответить на телефон и получил сразу в лицо. Я упал, я сидел на стуле, я упал со стула, и они начали за меня дальше ногами там, ну, бить уже. Я, я, уже не знал, кто меня там, как, но ну, походу все, потому что я голову закрыл сразу же, чтобы голову не отбили полностью, искончательно, и все. И получается, я когда падал, телефон выпал на пол. И я понимаю, что ну, он его подбирает и ну, убегает с телефона. На улице уже патрульные были. Я кричу вслед. Говорю, он туда где-то, наверное, побежал. А люди тут стояли. Ну, этот. Они говорят, он туда где-то побежал. И его там догнали и ну, сюда привели. Документы у меня все есть. На сегодня в райотдел документы есть. За что 186. Я находился в компании двух товарищей. Сидели, отдыхали, потом шли назад выпить кофе. За соседним столиком сидели два неизвестных мне человека. Ну и слово за слово и началось так. Ранее судимый, нет? Судимый. За да что? 106 да. Что-то началось с одним с потерпевшим, там, проноситься, закусываться, за что я так и не понял. Но причем я его стал ударил. Ну и все было я Тоже помогал там, или разборонял, или они добились. Там уже людей было куча. Я сидел, как сидел за столом, так и сидел. Но в этот процесс, я не знаю, кого был телефон аж под стол залетел. Но я его поднял и все. Положил в карман. Все сотрудники полиции Вышел только с сотрудники полиции. все, как достали телефон. Я даже не мог правильно это объяснить. Он был пьяный просто, и все. Ранее Ранее был? Да. 186-я, вторая.